Я вас приветствую, дорогие друзья. Рассмотрим, значит, еще типичные неисправности в микроволновке. Значит, пойдет речь о сильном гудении. То есть, вдруг неожиданно микроволновка стала сильно гудеть, и она перестала греть. Вот эти два, можно сказать, признака говорят о нескольких неисправностях. То есть это может быть либо одно, либо второе, либо третье. Гудеть может она из-за того, что замкнул конденсатор. То есть конденсатор, когда замыкает, она начинает гудеть. Как это выяснить? Снимаются контакты 1, 2, 3, 1, 2 и диод, освобождаются полностью контакты, и значит, мультиметром на полупроводниках мы замеряем, есть ли замыкание. Если замыкания нет, не так, не в отношении корпуса, то есть прозваниваем, значит, конденсатор, по всей видимости, исправен. Также можно взять, поставить на емкостометр, то есть и проверить наличие емкости, которая написана на нем, там 1,5, 1,2, 1 и так далее. Если все это имеется, после того, как мы проверили на короткое замыкание, значит, конденсатор исправен. Второй вариант это замыкание этого диода. Так же само отсоединяется диод и проверяется мультиметром, опять же, на полупроводниках на замыкание. То есть, если замыкания нет, значит, диод рабочий. Это значит, и еще один вариант, очередной, скажем так. Значит, возможен вариант проблемы с магнитроном. Как это выяснить? Мы берем, значит, отключаем разъем полностью от магнитрона, включаем в розетку и ставим на программу буквально на 5 секунд. Мы включили, она заработала. Считаем 1, 2, 3, 4, 5. Выключили с розетки. Берем щуп и в отношении корпуса, после того, как выключили с розетки, в отношении корпуса вы, значит, дотрагиваетесь до контактов до одного и до второго. До одного и до второго. Значит, в этот момент должен быть небольшой такой разряд. Искра раз проскочила, и здесь искра проскочила. Если искра проскочила на этих контактах, значит, у вас конденсатор заряжается, ток сюда приходит. Значит, еще раз показываю. Берете щуп в отношении корпуса, ставите, и после того, как выключили с розетки, дотрагивайтесь, проскакивает искра тут, проскакивает тут. Значит, и при этом, когда вы разгрузили, вы включили на 5 секунд, уже этого гудения нету, такого мощного гудения, которое у вас было. Это говорит о том, что магнитрон отгребает очень хорошо засаживает напряжение. Значит, у вас что-то с магнитроном. И после этого вы еще и берете, после выключения проверяете, что у вас есть разряды, значит, конденсатор заряжен, значит, у вас проблема с магнитроном. Значит, какие могут быть проблемы с магнитроном? Первая проблема, которая решаема более дешево, это два контакта. Открывается крышка. Это на самом деле, там внутри стоят конденсаторы в отношении корпуса. То есть конденсатор одна ножка здесь запаяна и одна на корпусе. И второй конденсатор, одна ножка здесь запаяна, вторая на корпусе. И один из конденсаторов пробивает на корпус, и тем самым получается короткое замыкание. Если есть такой конденсатор, либо можно приобрести его, купить, либо можно высверлить старого магнитрона. Высверливается дрелькой. Там выкусываются контакты, вынимается конденсатор, ставится новый и просто прикручивается на болтик и гаечку. Можно в диагональ, можно на все 4 штуки. И проблема решается, если есть замыкание. Бывает замыкание определенное, которое прозванивается мультиметром, значит, на полупроводниках, а бывает замыкание очень слабое, которое мультиметр не покажет. В таких случаях надо ставить на мигомы и проверять на мигомах, не прикасаясь пальцами к щупам, то есть к железной части щупов. То есть проверяется утечка в отношении корпуса. Один щуп здесь, другой щуп тут, независимо там черный, красный. Если утечки нету или она так быстро раз, заряд и разряд.
вот, и остается она единица, то есть не 0 как замыкание, то значит у вас конденсатор рабочий. Вот. Ну, либо оно все замыкает. Но чаще всего висит замыкание, там сопротивление 150 Ом, 100 Ом, а бывает и полностью закороченный. Если же у вас конденсатор рабочий, но при этом вы, когда отключаете, у вас перестает он гудеть, ну вот, и при этом у вас есть заряд здесь, значит у вас не рабочий сам магнетрон. То есть его надо менять. Вот. Ну, очередной раз же можно его купить, приобрести, вот, либо если с другой какой-то микроволновки. На этом все. Вроде все описанные варианты при гудении, завышенном гудении микроволновки я перечислил. Вот. Помогайте каналу, ставьте лайк, подписывайтесь и всем удачи. Пока.